Окей. О, Криш. Сейчас, 1 минут. Не бойтесь, доверьтесь полностью ему. Окей. Просто расслабьтесь. Это я так кручу, да? Да, это вы так хрустите. Как сейчас лучше? Встаньте, попробуйте подвигаться. Я просто не верю. She say, I don't believe it. She say, I feel better. Да. О май год. Не переживайте, расслабьтесь полностью. Окей. Нет. Окей.